Для чего же на самом деле предназначались эти загадочные сооружения дольмены? Химический реактор. Авторы данной теории убеждены, что дольмены являлись некими активационными камерами для проведения в их камерах каких-то химических реакций. Судя по размерам камер и количеству дольменов, все это производилось в промышленных масштабах. В пользу этой гипотезы авторы приводят следующие доводы. Материал, из которого сделаны дольмены, а это в основном песчаник, довольно инертный, что необходимо, чтобы он не вступал в реакцию со смешивающимися в камере веществами. Дольмены — весьма герметичные сооружения, особенно полумонолиты, что обеспечивает предотвращение утечки реагентов. На некоторых дольменах видны потеки и пятна, которые могли оставить вытекающие реактивы. Пробка в дольменах подгонялась герметично, что препятствовало проникновению внутрь воздуха, воды и прочих, не участвующих в реакции реагентов. Ну что тут скажешь, с виду все логично. Хотя и не совсем понятно, какие такие химические вещества могли понадобиться древним дольменщикам, да еще в таких количествах. Кроме того, если все это подходит к дольменам Кавказа, то дольмены Кореи, Европы и Индии абсолютно не подходят для таких целей ввиду своих конструктивных особенностей, а именно полного отсутствия герметичности. Исходя из всего этого, делаем вывод: да, действительно, дольмены можно использовать в качестве химического реактора. Но есть большие сомнения, что это было их изначальным предназначением. Ирригационные сооружения. Автор данной гипотезы считает, что дольмены, как и кургана, как и пирамиды, являлись составляющей механизма открытия и закрытия плотины в ирригационной системе. То есть дольмен был своего рода шлюзом или клапаном для воды. Несмотря на то, что на форуме автор посвятил целых 5 страниц для изложения своей теории, честно говоря, меня он не убедил. Трансформатор торсионного поля. Согласно этой гипотезе, дольмены являлись преобразователями торсионных полей. Смотри гипотезу торсионных полей Акимова-Шипова в энергию, более доступную для использования. Что же, может быть и так, но само существование этих самых торсионных полей пока еще под большим вопросом. Генератор шаровых молний. Эта версия слегка перекликается с оборонительной версией предназначения дольменов. Только вместо непонятных полей, согласно данной гипотезе, в камерах дольменов генерировались плазмоиды наподобие шаровых молний, с помощью которых и происходило уничтожение враждебных объектов, субъектов. При всей фантастичности данной гипотезы надо отметить несколько моментов. Есть несколько дольменов, которые очень любят молнии. Правда, бьют они обычно не в сами мегалиты, а в окружающие холмы. Но факт есть факт. Каким-то образом они притягивают природное электричество. А еще на некоторых дольменах действительно существуют необычные оплавления, покрытые остекленевшей коркой, что свидетельствует о точечном воздействии на камень сверхвысоких температур. Возможно, это действительно место удара молнии. Линейный или шаровой, непонятно. Электростанция, передатчик энергии. По этой гипотезе в камерах дольменов под воздействием энергии тектонических разломов генерировалось электричество и затем передавалось беспроводным способом, как у Николы Теслы, конечным потребителям. Авторы обосновывают свою теорию тем, что в состав песчаника, из которого сделаны дольмены, входит кварц. А следовательно, может возникнуть пьезоэффект. Непонятно только, какие именно это были конечные потребители. Да и пьезоэффекта, насколько мне известно, в дольменах пока никто не наблюдал. Каменные компьютеры. Согласно данной теории, в размерах и пропорциях дольменов заключены какие-то константы, позволяющие использовать их в качестве компьютеров. Действительно, согласно исследованию знаменитого исследователя дольменов, археолога Марковина, камеры этих мегалитических сооружений действительно имеют определенные пропорции. Не знаю, то ли я не те дольмены замерял, то ли еще что, но я никаких закономерностей в них не обнаружил. Резонатор энергии Земли. Авторы данной теории убеждены, что наша планета — живой организм, пусть и не биологического происхождения. И как всякий живой организм, она имеет каналы для связи с внешним миром, своего рода акупунктурные точки. Так вот, дольмены якобы и расположены как раз на таких каналах, а их устройство, размеры и пропорции сделаны именно такими, чтобы энергия, циркулирующая по этим каналам, резонировала и оказывала влияние на биосферу, обитающую на поверхности планеты. Версия, конечно, оригинальная и интересная, но, боюсь, на данном этапе развития науки пока недоказуема. Храм — накопитель древних знаний. Согласно этой версии, в дольменах на полевом уровне запечатана важная информация от древних цивилизаций, предшествовавших нашей.
Жрецы и мудрецы прошлого, не доверяя записям, а может просто письменность еще не придумали, нашли способ запечатлеть информацию прямо в камне. И если мы научимся как-то считать эту информацию, нам тут же откроются все тайны мира. Такая вот информационная халява, эта версия, коррелирует с версией от анастасиевцев о мудрецах, уходивших умирать в дольмены, но тут хотя бы все живы остались. Адаптер для общения с планетарным разумом. По этой гипотезе, дольмены располагаются даже не на акупунктурных точках, а на каналах связи с разумом самой планеты. Якобы сам планетарный разум вдохновил дольменостроителей на сей тяжкий труд и указал место расположения этих каналов. Что тут сказать? Разум целой планеты, если он существует, должен настолько же превосходить человеческий, насколько разум человека превосходит разум инфузории туфельки. Вы бы захотели поговорить с инфузорией? Я лично не очень. Тем не менее, у этой теории есть немало последователей. Мне неоднократно доводилось встречать их на дольменах, которые не прекращают попыток пообщаться с самой Землей. Культовая надстройка над гробницей гигантов. А вот это, на мой взгляд, очень даже правдоподобная гипотеза. Официально признанная теория о дольменах как гробницей, как я уже говорил, у меня вызывает большие сомнения. Ввиду того, что очень уж не подходят размеры и пропорции камер для погребения останков. Но вот если рассматривать их в качестве своего рода надгробного камня, памятника, с тела-то дело принимает несколько другой оборот. Я почти убежден, что все легенды и мифы о гигантах, некогда живших на Кавказе, основаны на реальных, пусть и приукрашенных впоследствии событиях. Видимо, племя их было не столь многочисленным, но они, хоть и были долгожителями, в конце концов умирали. А попробуй-ка выкопать могилу в горах. Вот и хоронили их в неглубоких ямах, сверху сооружая курган из камней. А на кургане в качестве надгробной плиты ставили дольмен. И ведь действительно, практически все дольмены расположены на верхушках небольших каменных курганов, сейчас заросших травой и малоприметных. Да и раскопки непосредственно под курганами, насколько мне известно, еще ни разу не проводились, ограничиваясь раскопками самих дольменов. А какой смысл смотреть, что находится внутри надгробного камня? Так что версия интересная и многообещающая. Теория лифта. Тоже весьма интересная гипотеза. Согласно ей, глубоко под землей, в горах, существуют обширные подземелья, в которых жили, а может и до сих пор живут, представители некой подземной цивилизации. А под дольменами существуют шахты, по которым происходила коммуникация их с поверхностью. Таким образом, дольмены — это средство связи подземного и верхнего, нашего миров. Как, на мой взгляд, вполне правдоподобно. Подобные подземные тоннели и даже целые подземные города массово встречаются во всем мире. Одна Каппадокия в Турции чего стоит? Да и легенды и мифы о людях подземной цивилизации встречаются почти у всех народов. Не знаю почему, но у меня есть интуитивное предчувствие, что ответы на загадки дольменов надо искать не только в них самих, но и глубоко под ними. Гораздо глубже, чем копают наши доблестные археологи, которые априори уверены, что там внизу ничего нет и быть не может. Усилитель паранормальных способностей для жрецов. Авторы этой гипотезы считают, что дольмены идеально подходят для медитаций, во время которых у человека усиливаются паранормальные способности. В пример приводят индийских йогов и прочих просветленных, которые набираются мудрости, сидя в пещерах отшельниками. Гипотеза, конечно, интересная, хоть и не отвечает на вопросы. Почему бы, например, не использовать для этих целей обычные пещеры, которых в горах хватает? И почему никто еще так и не стал ясновидящим, хотя эксперименты по долгому сидению в дольмене проводились неоднократно? Магнитный резонатор. Согласно этой гипотезе, дольмен служил накопителем и резонатором магнитного поля, которое затем использовалось в качестве оружия или в более мирных целях, например, для обработки семян, для лучшей всхожести и более высоких урожаев. Да, действительно, электромагнитные аномалии на дольменах имеют место быть. Геофизик из Геленджика Бяков подтвердил это на приборном уровне, о чем можно прочитать здесь. Да и эксперименты по выдерживанию в дольмене семян тоже проводились неоднократно. Кстати, всегда с положительным результатом. Как-нибудь напишу об этом подробней. Саркофаг радиоактивных веществ. Авторы этой теории считают, что в саркофагах захоранивали радиоактивные вещества, наподобие как сейчас делают бункеры, хранилища ядерных отходов. Неизвестно, с чего авторы так решили, ибо никакого повышенного радиоактивного фона в дольменах не наблюдается. Термос.
Согласно данной теории, дольмены использовались в качестве термостата для хранения в них продуктов. Действительно, толстые стенки и герметичность камеры позволяют сохранять более-менее стабильную температуру в периодах день-ночь. А если набить камеру льдом, возможно, получился бы неплохой ледник. Но, на мой взгляд, слишком уж сложно и трудозатратно для обычного термоса. Проще было бы погреб выкопать. Омолаживатель. Авторы строят эту теорию на основании того, что дольмены якобы влияют на течение времени, и при определенных условиях в дольмене можно даже помолодеть. Ну что сказать, временные аномалии, хоть и редко, но да, на дольменах бывают. Сам несколько раз на себе испытывал. Вроде только пришел, а время уже к вечеру. Но чтобы так радикально, это же какие интересно должны быть условия. Храм — крематорий. По этой версии, в дольменах якобы кремировали тела усопших. Теория строится на том факте, что целых тел в дольменах никогда не находили, только перемешанные кости. Но чтобы кости были обугленными, такого не бывало. Да и о том, что песчаник, из которого они построены, не переносит резких перепадов температуры, я уже не раз говорил. Так что маловероятная гипотеза. Газовый накопитель. Оригинальная версия. Согласно ей, дольмены — это аналоги современных газогенераторов. В камеру загружаются гниющие отходы, закрывается пробка, и через какое-то время камера заполняется метаном, который потом можно использовать в бытовых целях. Например, для освещения помещений по ночам. Непонятно только, как его извлекать и хранить. Да и для использования нужны горелки, шланги и прочая газовая аппаратура, следов которой пока найдено не было. Саркофаг генетического материала. Слово автору. Никто в этих дольменах не жил, не ходил во времени и не общался с космическим разумом Вселенной. Это хранилище глютинокаликреиновой смеси с геноматериалом упырей. В общем, все эти дольмены, кромлихи, мингиры, пирамиды-саркофаги, истуканы и каменные бабы, контейнеры биоматериала нелюдей. Для сегодняшнего затваривания людей. Соответственно, те, кто дольменоманию сейчас раскручивает, выполняет эту же тварную программу. Вот так, ни больше, ни меньше. Мне много усилий стоило объяснить автору его заблуждение, но, боюсь, окончательно мне это так и не удалось. Многофункциональные комплексы. Ну и эта версия, думаю, в комментариях не нуждается. Просто берем 2-3 разные гипотезы и комбинируем. Хотя, думается, именно она и является самой состоятельной. Ибо трудно представить, что столь сложные сооружения, как дольмены, строились для какой-то одной единственной цели. Ну вот, мы и рассмотрели самые популярные гипотезы предназначения дольменов. Если у кого-то есть что дополнительно сказать по теме, буду рад услышать это в комментариях.